Сейчас какой-то дебил стучится в какой-то непонятный дверь, потому что ключа его нету. Вот видите этого белого чела? Он пытается стучаться в свою же дверь и не может открыть своими ключами. И он сейчас Руслана разбудит, тогда вообще не круто будет. Бабушка уже это за дверью говорила, ну типа того. И короче, чел в какую-то дверь стучится. Прохожие вообще офигевают. Мне так кажется. Наконец-то этого бомжа уже взяли домой к себе.